Так, ребята, начинаем ремонт Honda Fit Shuttle. Fit Shuttle, в общем, 19 год автомобиль, по-моему, или 17-й. Вот такой кузов. Вышло из строя у него сцепление. Признаки какие, короче, человек пригнал на калибровке. Добрался я, получается, до бачков, актуаторов. Начал вот это вот все снимать, все снял. Бачок открываю. И снизу потекла жидкость, получается, вот с первого бачка. Тут два бачка, один здесь, один здесь. С этого, с первого побежала жидкость. В общем, поняли сразу, что сцепление. И таким сцеплением пованивал из-под капотки, очень сильно горелым. Вот, в общем, человек заказал, пришло где-то примерно, ну, может, неделя-две шло сцепление. Это у нас оригинальное японское сцепление. Вот такое вот. Вот это егошний парт номер. Вот он. Я его сейчас сфотаю тоже. Вот. Ну, в общем-то, говорят, что проблема у них бывает, можно даже отдельно вот этот вот подшипник поменять. С вот этой вот темой всей. Но не знаю даже. В общем, японцы говорят, это все дело производили не в Японии. Это типа оно то ли... Короче, с Европы откуда-то это сцепление им поставляли. То ли Польша, то ли Чехия. Ну, непонятно, короче, еще я не вдавался в подробности. Но, в общем, подшипники у них очень хреновые. Вот это вот все дело выжимное, оно слетает. Смазки мало набивают высокотемпературные. По сути, оно разборное. Даже есть на ютубе видео, парень это все разбирал, обслуживал. Все показал четко. Вот. Все это можно разобрать и обслужить, по сути. Это обычные подшипники, два подшипника получается. Вот. Но мы пошли легким путем пока что. Мы будем все это дело ставить просто и все. Сейчас будем коробку снимать. Видео поснимаю, как это что будет происходить. Ну и в принципе все. Немного почитал, короче, это немецкое сцепление, по сути. Фирма Люк производит, вот, фирма Люк производит немцы. Они делают сцепление для BMW, Мерседесов, Рено. Ну и, видать, Honda заказала у них это сцепление роботизированное. Вот так вот, в общем-то. Ненадежная. Европейская техника ненадежная. Я не знаю, почему японцы доверили свое производство Европе. Европа это не особо-то надежные автомобили. Ну, люфтов никаких нет, вообще классное сцепление. Будем ставить. Начали мы разбирать потихонечку шаттла. Сразу обесточиваем от ВВБ. Чтобы его обесточить, нужно вот здесь вот добраться до всего этого. Здесь есть чека безопасности, вот она. Вот она вот так выглядит. Пока мы отложим в багажнике, пусть лежит. В принципе, все. Сейчас аккумулятор. Сейчас будем козлить машинку. В принципе, все. Сейчас будем снимать колесо переднее, вот это вот открутим. Максимка сейчас здесь все разберет. Аккумулятор снимем, вот это все снимем. Мы будем потихонечку добираться до Карабаса. Процесс пошел. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. То есть много будет интересного по хондарям. Я думаю, Хонды мы вас удивим всяко нашим контентом. Такого еще, наверное, не было. Ну, показывают, конечно, как это все делается. Но нету никаких, как сказать-то, уточнения, да? Точного чего-то, может, нюансов. Вот, нюансы мы тоже будем показывать. Все, аккумулятор. Пока в сторонку его. Сюда его. Че? Она по-любому тоже тут на фишках сидит. Кто? Вот эта крышка его сняла. Короче, чтобы нам снять все это дело, снимается все вот это вот. То есть навесное. Снимаешь воздухозаборники, все вот это вот. Ну, это все легко очень. Дальше, вот он болтик. Его надо будет открутить, снять фишки вот эти вот все. Отключаем всю электронику.
Вот эти вот шлифа все убираем потихонечку от нее, отсоединяем. Ну и дальше будет видно, может быть вот этот компьютер нам будет мешать, а может быть и нет. Пока еще не знаем. В общем, как-то так. Все, что будет мешать, мы будем все отстегивать отсюда. Площадку, наверное, вот эту надо снять будет. Ну, по факту, да. Но это мощным надо, гайковертом ее свернуть. Понятно. Ну все, давай потихонечку снимаем. По поводу вот этого коннектора, короче, есть запара. Если кто не знает, снимается... Это секрет. Да, секретно снимается, короче. Вот эта херня желтенькая, ее сначала на себя сюда вверх тянешь. Потом вот эту вот, ее чуть-чуть приподнимаешь сюда. Вот он, ходит, получится. Вот он. Его вверх тоже вот сюда приподнимаешь на себя. И все, сейчас по идее он должен сняться. Спокойно должен. Еще надо вытащить, значит. Что-то мешает на. Сейчас будем разбирать. Надо вот эту жестко вверх тянуть, потому что если не дотянете, она не выйдет. Вот, все, фишка снимается вот так. Все, мы ее отсоединили от карабаса. Дальше что? Там еще один такой, прикинь. Да, еще один. Сейчас... Это на актуаторы они, что ли, получается? Тоже вниз. Дай-ка я тоже. Освобождаем косу. Что ты? Да не могу я, ты поебал. Дай-ка. Не могу, говорит, нахуй. Так. Все, это Так. у нас отошла. И. Вот мы его отсоединяем на две части, нахуй. А, вот, короче, да. Да, Вот вот эту эту хуйню фишку, надо, да. коннектор, да. Тоже его аккуратно Это надо. тут такая хуйня тоже у нас. Каким образом? Вот эта штука зеленая. Кто не знает, как эта фишка отключается, она вот так делается, вот. Вот сюда вот поддеваешь. Даже специальный паз есть, который, видишь, по идее его вот так вот. Вот, видишь, чуть отодвинул, а потом отверточку туда вот так подставляешь. И вот так все, выдвигаешь его. До талого, по идее. Потом вот Вот, здесь все. болт открутим. Теперь надо фишку эту снять. И мы ее ведем. Все, ребята, Хонду, походу, весь мир собирал. Вот. Кто угодно. Стойки корейские стоят. Короче, добираемся до коробки потихой. Вот тут все уже, Максон отключил уже все. Что здесь мы? Косы все поотключали. Все, что можно было. Вот этот разъем отсоединили. А жидкость, может, выкачать ее, а, братан? Сразу с бачков. Не, а На. мы потом снимем. И сразу, да? Она никуда не Никуда не денется? Ну там уже ее нету, наверное. Это потом мы выкачаем, когда мы снимем, надо будет, потому что нам вот эту хуйню снять надо. Ну. Это уже Мгм. вот эти они болты будут. Вот эти, раз-два, Мгм. раз-два, Мгм. она пук вылезет. Мгм. И потом только мы сможем корзину. Потому что Поставить. так не вылезет. Ну. Ага. Да. Вот эти трубочки. На нее Она насаживается. Она, да, насаживается. Ну. Пока это не снимешь, можно ее так вырвать, по сути. Да. если хочешь. Ну да. Походу, блестяхи так и вырвали. Че, реально? Чувство- Загнули, у меня что ли? такое чувство. Загнули, да, их? Я не видел, они сказали, мы да, но кольцо, как бы корзину они в обратку воткнули. Поставили. А кольцо где-то валялось. А. Значит, они как-то ее пытались оттуда Ну вырвать. да. И не спрашивают. Ну если 4 литра в коробку залить, и говорит, ничего не потекло. Я говорю, ну заебись, 4 литра, сейчас заебато, это будет работать охуенно. Они, короче, какой-то другой болт открутили. Ага. И ждут, когда она с него пойдет. А, И вот хуярят, Они, что- походу, не вот этот открутили. А, где-то здесь, ну, может, где-то что-то. открутили, короче. Да. Я им говорю, звоню, вы, блядь, тут маленький болт, где радиатор, нахуй, на него смотрит, блядь. На. И у него этикетка даже есть, там написано, нахуй, М. какой болтик открутили, по сути. Артисты, да? Ну, блядь, есть такие. Ну. Я тоже, конечно, нет. Ну, первый раз не всегда все получается. Так. Посмотрим, как мы эту коробку сейчас уроним. Очень даже интересно. Так, короче, откручиваем подушку. Так вот.
Потом будем снимать привода. А потом балку будем откручивать, да? Да. Балку. Тут, в принципе, сейчас. Ну, в принципе, все. Потом мы будем уже пытаться снимать коробку. Все. О, все, да? Подушечка есть. Работаем без всяких подъемников. Вот так вот. В спартанских условиях хочу делать. Скоро будем приобретать подъемник. С помощью домкрата Максимка вот так взял ее, раз, балку. И сняли мы ее. В принципе, она, братан, Да она легкая. вообще, А? пиздец. Она же легкая. Легкая, пиздец. Но Руками даже можно, по идее. что она тяжелая. Ну выкатывает что? Выкатили мы балку. Так вот выглядит балочка. Все полностью сняли. Шаровые нижние открутили. Ну и это. Все вот так целиком в сборе выкатили. Сейчас мы что будем делать? Делать мы будем следующим образом. Сейчас снимаем гранаты. Вот эти, они спокойно вылезают уже. Одну уже вытащили, вон, спокойно вышло. Вон. Потом сейчас на коробку наставим что-нибудь, чтобы она у нас подстрахована была. И здесь подстрахуем. Потом здесь домкратиком упремся в карабас, открутим ее и потихоньку спустим. И все, вот так это будет выглядеть. На подкатных домкратах это вообще как песня будет. Что ты хочешь, длинным там? Придется вот эту херню снимать сейчас. Мешается она, вот эта вот защита вся. Болт выкрутить помешает. А гранаты у него что там, просто так воткнуты и все, да? Да. Поэтому с него масло в любом случае сливается. Ну, с коробки. ну иначе польется через эти отверстия. Ну. Ну, некоторые Ну, сливают, потом тут все зальет нахуй сразу. Ну. Такое Ну а бывает. так ходовка крепкая на Хондаре. Обычный Макферсон. Вон, Вообще в нем ничего вон. такого нет. просто стойка, нижняя шаровая. Вот здесь получается и все. То есть как на Суксиде. В принципе, все однотипно, да. Прикольно сделан. Нормально. Балка у него вот. Здесь получается ухо держится. Все, здесь у него соленблоки вот два. Раз. Там соленблок где-то еще. Вот он, боковой. Ну, вот это вот мощный, который. И все, и вот шаровая у него, все. Здесь у него подушка. Такая вот держит. В принципе, вот такая вот у него ходовочка. Простая. Шаттл. Первый наш шаттл, которого мы сдергиваем коробку. Ну и вообще первая Honda, да, гибридная, с которой мы снимаем карабас. Глаза боятся, руки делают. По фишкам много отключений здесь, конечно, всякие фишки. Всякие секретики у этих фишек есть. Всякие стопора. Ну так, в принципе, разобраться можно. Скорее бы тачка зажила. Как мы снимаем карабас? Берем вот такой подкатной домкрат трехтонный, наставили, поддомкратили чуть-чуть коробку, говорю, двигатель. Сейчас мы будем делать таким образом. Сейчас вторым домкратом чуть-чуть упираемся в коробку, откручиваем верхнюю подушку, которая вот та сторона, и Макс сейчас открутит потихоньку все болты. И потихонечку мы потом будем просто спускать подкатным домкратом. И коробку чуть-чуть в бок. Знаешь, как надо будет сделать? Домкрат этот поставить не вот так, а туда. Оттуда. Ну, чтобы можно было в бок, если что, ее откатить. Понял, да? Она же в бок же пойдет у нас. Вот так мы будем делать, короче. И
Мы, получается, чуть-чуть в бок ее и вниз. Понял, да? Как Тут у подъемник. него втулки стоят. Ага. Она должна отойти где-то вот столько. Ну. Вот столько. Упрется вот сюда, в эту в лонжерон. Ну. И все, И потом вниз она И мы уйдет. вниз ее, да, и все. В принципе, вот такая работа будет. Балку мы открутили, и что еще? Привода сняли. И тут Рейку мы не стали откручивать. Все оставили так, короче. 12, бля. Короче, 2 домкрата подкатных 3-тонных нужны. Если делать без подъемника. Но если будет подъемник, нам будет проще намного. Ну, чуть со временем купим подъемник. Сейчас пока что будем так делать такие машины. В принципе, подъемник просто это скорость и все. А все делается так, точно так же. Элементарно. Ну нормально, я даже не думал, что мы сегодня так ее раздербаним. А мы уже почти все. Сейчас снимем коробку. Ну, в принципе, все. Срываем первый болт с карабаса. Он тут неудобно вообще стоит. Вон он. Пошел, да? Пошел. Все, щеточку туда можно поставить. Так-то не сильно вроде, да? Так, чуть-чуть бах и все, да? Да. Вот этот болт Только, блядь. и Вот. все, да? Стартер Ну у и него- немножко его туда. скорее Стартер всего. хондовский стоит, родной, смотри. Ну, конечно. Хонда. Ну. Вон он. Да. Ну, может быть, и надо будет его снимать. Не, ну все равно. 2 болта ему надо открутить. Мы как? Коробка не открутится, нахуй. Вот Карабас СП 5П6. А, это типа как 5П6, это какую жидкость заливать сюда надо, понял? Да. Это вот типа она, подобного. 5П6 она называется. Это по Где идее. такое взять-то, нахуй? Ну, она японская, и хуй найдешь. Она только где-то в этом. Малировалась. Она очень дорогая, Малявалась во-первых, какой-то. говорят. Во Владике продают ее вроде бы. Да нахер. Заливают МТС-ку нормально. Вот, смотри, видишь, у него этот, как его, есть. Ну, типа выемка какая-то. Вот через да, нее, под- да, через нее их херачит. Да, да. Типа Дренажное отверстие, да, короче. да, чё-то. Я думал, это он пробил, короче, сначала. А потом посмотрел на всех карабасах А такая. я вот это думал, блядь, что за хуйня? Оказывается, это вообще не болт, нахуй. Это не болт, это заглушка просто и все, да. Ну прикольно, прикольно. Это что у него за надпись тут такая? Вот это, вот отсюда масло, которое, А, по сути, ну. GLN. Не, это просто Да. серийный номер коробки. Это вот ее марка, модификация. Ну, как раз. 1H5KR. Это как раз возле этой FD. марки, нахуй, крышку откручиваешь, Ну. чтоб сливалось, Ну. по идее. Ну все тогда, все по сути. Ну что, давай пробовать этот откручивать болт. Сейчас начнем. Проблем-то в этом нету. Просто надо, я вот смотрю сверху, понимаешь? Хорошо бы все бы болты так открутились Ну, бы. с воротом-то, конечно, он Ну, нормально ну, идет. А ну. с трещоткой он не идет. Ну да. По сути. Ну, это-то ладно. Не гайковертом, не Это мы болтковертом. открутили, ладно. Нам вот эту вот подушку надо снять. Полностью. Понятное дело. Ну чуть. Но минус очень большой, это у них коробки передач. Сцепление вот это, оно очень летит как бы постоянно. Это проблема. И мы будем сейчас с этой проблемой бороться. Вот такие вот контент, ребята. Смотрите нас, подписывайтесь на канал. Мы вам расскажем очень много интересного. Так вот, задомкратили мы все. Тут закозлили. Здесь тоже козлики поставили вот так вот. Ну и 2 домкрата. Один коробку держит, другой держит двигатель. Сейчас коробку будем в сторону. И домкрат потихонечку будем выкатывать ее.
почти мы отсоединили коробку. Вот так все это выглядит. Нам осталось только сейчас коробку чуть-чуть в бок дать. И домкрат отпустить, и все. Вот так вот мы снимем сейчас карабас. Нет, нихуя он тут не мешает, ебаный. Что за хуйня? А мне кажется, там что-то, блядь, буквально 10 сантиметров, 10 миллиметров что-то там зашло. И не дает тебе выйти оттуда и все. Надо ее, короче, чем-то шевельнуть, монтажкой. Я имею в виду по Всю жизнь так ютубу. коробки ставлю. Вот я тебе говорю, снимаю и ставлю домкратами. Еще яма когда была, я просто брал, наставлял домкраты и все. Вот мы его как на тележке выкатили. Может даже это, слышь, это может даже удобнее, чем, блядь, на... Да, как-то что-то поудобнее. Поудобнее, чем на подъемнике. Может быть. Там этот. И таким же образом мы будем устанавливать. Да. Туда закатили, подняли. Да, чук-чук-чук. Только двигатель. Направляй, Да, да. и все. А так, ну и здесь у нас есть такая проблема. Ну это не проблема. Ну, короче, что, вот смотрим. Проблема такая, что вот у нас захреначило здесь все. Вот посвети лампой. Вот оно, сцепление наше. Коробочка. Вот, захреначило все здесь полностью этим. Тормозной жидкостью. Вон. Обижала она где-то вон там. Ну, где-то вот подшипники, видать. С выжимного. Да. Да. Вот так вот. Ну все, в принципе, что сняли. Вон. Вот бачки. Смотри. Смотри, Made in Hungary. Made in Hungary. Это Болгария, по-моему. Hungary. Это хуйня какая. Вот, смотри. Ага. Я тебе говорю, это Honda собранная, хрен знает из чего. Это походу Это его что? так выжило. Это что? Подшипник, что ли? Подшипник, да? Его так выжило и весь Ну да. перехуярило. Вот здесь все, видишь? Вон там у него валяются. Вот Да. стружка, смотри, вот. Да. А металл. пластик же это? Пластик. Или пластик. Пластик. Ну там, знаешь, что там, скорее всего, чё там? пизда Втулка. Втулка. Втулка выжимного подшипника. А-а-а. У него втулка там стоит. Ну да, такая может. пластиковая. Да, может быть, ага. Да не может быть, точно. 100%. Ну а так-то нормально. Маховик, ну неплохой. Посмотрим, короче, что. Почему подшипник не шумел? Не, ну там, смотри, уже подгорать начало. Вон, видишь? Ну это хуйня. Так вот, короче, ладно, что, будем завтра. Сегодня мы победили эту коробку, вытащили. Там что у нас, ну-ка давай посмотрим. Здесь по факту, вот он, диск сцепления, походу, да? Да, ну вот демпферный диск же, по идее. Да, это демпфер. А взводится он как, интересно? Взводится. Вот сюда отвертку втыкаешь, Ага. вот сюда, сюда и против часового стараться, чтобы эта хуйня вот туда ушла. Но она Не сейчас т- стоит уже взведенная, что ли? Нет. Нет? Ты просто коробку туда не вставишь. Ага. Пока вот эти лепестки, Ага. лепестки Не зайдут. вовнутрь не зайдет. Подожди, И так это- они вовнутрь туда должны войти? Да. Они вот как сейчас, они вот снаружи? сейчас как они вот снаружи, Но. столько же должно вовнутрь войти. Туда, вот этот вовнутрь кусочек, только, да, Ну. вовнутрь. А, Эти два лепестка. ну посмотрим, ладно. Против часовой, Ну, короче. венец весь целый, венец весь четкий. Посвети так нормально, вот, чтобы вот это, да. Вот, Одна направляйка у него, оказывается, получается. ага. Нормально, короче, братан, все сняли. Все получилось, все делается, ничего страшного нету. Просто, ну, попариться приходится. Был бы подъемник, было бы проще, конечно. Но мы и так сделали. Все, теперь осталось все поставить, собрать назад. Сальник. Ну, блядь, я думаю, японского вообще не стоит нас трогать. Сальника. Такая Honda. Ставьте лайк. Откачиваем старую жидкость. Она не старая, я ее заливал уже, обновлял, свежую заливал. Чтоб не бежало. Но этот бачок почти пустой, да? Вышло все. Да. Вот почему потому с этого бачка бежит только? А это Там подшипник только тот получается. четный Ну. переключение. Маленький подшипник.
Скорее Походу всего. там сальник и побежал. Да, ну. Может посередине втулка Ну. расплавилась нам. Вот он, робот. Здесь у него такой вот номер. Люк. Может привязать что-нибудь. А ее надо хомутик сделать, да? Маленький хомутик. Либо снимать. Ее вот снял и этот. Потом только со шприца просто выкачал, да и все. Да, конечно, так позже тоже можно же. Ну да, вот продолжение фильма следует. Достали мы карабас. Сейчас будем мы откручивать отсюда вот эти вот, да? В очки снимать будем сначала. 4 болта откручиваем вот эти. 1, 2, 3, 4. И пойдут они у нас вверх, должны подняться, да? Да, вверх. У меня пружинки. Не пружинки, а эти резинки. Угу. На резинках стоят трубки из подшипника этого. Вот, кажется. Подковырнуть, наверное. Наверное. Сейчас, подожди. Ага, скорее всего. О, все. Вон они, дудки какие. И вот они, дудки эти остаются. Вот они. Да. Все. Вот это что? Клепка. Клепка это не от него. Тут под ним была. Ну это откуда-то, да. Да. Кто-то потерял. Кто-то потерял когда-то. Что-то снимали, видать, ну. Так. Ну тут что там, 3 болта? Нет. Раз. Нет, вот этот Ну. болт. И вот этот. Да. И нижний. И два нижних, походу. 2 нижних, да? Да, должно два быть. Раз. Нет, один. Один должен быть. Один. Там же на сцеплении тоже всего один. Ну все тогда что? Откручиваем. Так, удлинитель. Я же положил уже, блядь. Спокойно сейчас. Колокол отмоем сейчас весь от этой грязи. Бензин есть, если что. Кисточкой, бензинчиком. Надо, блядь, это где-то делать. Там, наверное, будем делать это. На улице, нахуй. Здесь грязи разведем. Сейчас мы сцепление снимем, он еще легче будет. Ну, на 15 килограмм. Прикинь, на 15 килограмм легче коробка будет. Мы там колокол отнесем на улицу и мой. Бензин тебе дам сейчас. Кисточку дам. Вот открутили мы. Вот егошняя втулка, она расплавилась. А это от чего? От перегрева? От перегрева, да? Ну то, что получается, это жидкость егошняя старая, она уже, видать, грелась, да? Ну, видать. Вполне возможно, да. Надо было ее менять. От этого перегрева, Надо менять да? было, а он не поменял, и все. А так-то, по сути, все В пробках там шлифует, еще Ну чуть да. напрягает ее конкретно. Ну да, вот втулки пиздоса, Да? Вон она, даже видно ее, по идее. Из-за этого все. Он как жестко расплавилась. Да, там, Она, смотри, смотри, она там куска не хватает вообще. Смотри. Она разгерметизировалась. люфтит. Вроде. Ну, конечно, расплавилась, конечно, не люфтит. Все нахуй. Да там пиздец. Затянуло, заклеилось все нахуй. Ну, да. Ну все, что, вот оно и причина. Вот все побежало, вон оно все это. Жидкость-то. Сцепление начало буксовать из-за жидкости. Да, буксовать, греться. Греться и все. Ну все. Вот такой колокол.
Все вот здесь вот так вот. А так здесь что тут, коробка? Да обычная, ё-моё, механика это. Ну. Обычная механика. Просто с мозгами, вот и все. Это как, типа, метчик или как он называется? Направляйка? Направляйка, типа, ну. Угу. Ну ладно, чё. Чё, вытащим его? Да. Давай, я тебе помогу. Все отмыли, все чистенькое. Здесь сальник целый. Ничего не бежит. Все как бы. Макс отпидорил ее всю снутри, вот это все. Те жидкости. Сейчас будем втыкать новое сцепление и ставить, да? Да. Так вот. Фото еще. Так вот. Вот новое сцепление в коробочке. Honda. Вот старая, вот новая. Хорошее отличие, да? Ну да. Втулка у них. Че там? Ну, втулка у них там внутри она стоит. Вот в этой. Ну. А все втыкай, не парься, что-то новое. Значит, 17-й год он не рестайлинговый. Нет? Они должны были втулки менять. У них должно было изменение быть. Да? Втулок. Они такие понадежнее должны ставить на рестайлинговых машинах. Короче, они эту проблему чухнули, походу. Да, они эту проблему чухнули. Они ее на новых моделях убрали, да, получается? У меня вот машина рестайлинговая. Ну, втулка пока не плавится. Ну, греется. Не, ну тебе... А знаешь из-за чего она плавится? Потому что у нее нету смазки. Смазка высыхает и начинает очень сильно греться. Ну да, нет, ну вообще, я думаю, просто тех жидкости менять надо все. Жидкость обязательно. Часто надо менять. Ну, сохнет смазка, начинает очень сильно греться. Ну, может быть. Там уже масло ему не помогает. Ну, на этой смазке он отскочит, 100 тысяч он должен отходить, потом только обслуживаем. Ну, да, мы не будем, короче, вмешиваться в эту заводскую. Разбирать или что-то делать. Заводское есть заводское, я так считаю. Да. А после сотки надо обслужить его будет. Короче, 4 болта. Вот этот болт, вот этот, вот этот, вот этот. Ну, поехали, что такая. Торжественный момент. Та-да-да-дам. 210 штук втыкаешь. А что он так побалтывается? Понятно, что он побалтывается. Ну ладно, ты начинаешь доебки строить. Че, он болтается еще? Завода новый. Ну-ка, че? Просто так туда не выйдет. Наживить надо или что? Конечно. А, он туда должен чпоньк, да? Да. А, во. Есть контакт один. Еще один должен найти. Его крутишь, да, или что? Да, типа такого. А, во. Сел, да? Еще контакт должен найти у него. Нет, по-моему, он сел. Нет. Нет? А, нет, вот еще должен, да. Эти-то должны четко сесть. Да, конечно. Как надо ее придерживать? Нет, нахуй пальцы на ебашу туда. Ай, блядь, чуть не зажал. Пальцы. Чуть не зажал. Сел, блядь. Чуть без пальца меня начальника не оставил. Простите, начальник. Ай-ка, блядь, больно нахуй. Закосячил мне палец. Не суй пальцы куда не надо, да, блядь? Девушки, подружки ваши, что я ночей не сплю, о ней мечтаю, что нежной страстью, как цветью рекова.
Мужчина! Помоги прицепиться! Я? Да! Да, вы! Я сдамся! А ты дышло приподними! Суй палец! Понял. Я не... Значит, суй палец. Ну вот она села на место прям четко. Да, все, вот, Вот. это что должно быть. Короче, она 3 раза, получается, осаживается. Да. Раз, покрутила она еще 2, и потом третий раз еще, да, и она села. Да? Да. Прикольно. Не развести Мгм. лепестки. Они туда не зайдут. Да, они просто тупо не зайдут. Еще разводить будем, ё. Да, лепесточки. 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 Ну, контент будет бомба. Наш видео посмотрят. Спорим, просмотров будет много. 1250 с миллион. Четко, Тишина. четко. Вообще. Вообще тишина. Идет туда. А сломать можно лепесток. Лепесток ты хуй сломаешь. Ну да. Ну, короче, вводится сцепление вот таким образом, вроде бы как. Вот, сделали. Короче, вот этот лепесток чуть-чуть, ну, то есть натягиваешь, Вовнутрь и уходит. вовнутрь его немножко надо натянуть, да? Да. Чтобы он туда чик заскочил. Да, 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 да. А потом, когда мы ее ставить будем, она обратно щелк Да. и встанет, да? Да. Всё правильно. Ну, я что-то такое не видел, чтобы они в интернете прям так говорили. Я такое тебе не рассказывал. Они прям говорят, что эти лепестки что-то надо там делать, чтобы он туда зашел. Да. А он-то по факту-то вот он. Вот, мы точнее покажем, как это делается. Вот, получается, просто этот лепесток вот сюда вот загоняешь. Вот поближе. Вот. Просто загоняешь в этот пазик и все. То есть он его натягиваешь немножко. Вот можно одну сторону сначала, потом сюда надавил. Потом вторую сторону. Чик, натянул, сюда надавил и все. Как бы она туда и запихивается, да? А тут смотри, даже вот краска была помечена. Да, помечено. Вот покраска. чик-чик. Типа сюда, да? Да. Угу. Она была вот по этому По уровню заводскому. помечена. Да. Просто я немного подумал, что она также должна и уйти. Не, по она метке туда вовнутрь, ей а там некуда. У него некуда, куда вылазить. Да, ей Уходить некуда. некуда. Некуда, да. Да. Куда-то. А она сейчас введена, да. Всё. Она сейчас зажата. Ну, то Да, есть зажата. натяжка есть. Да. А разведется она уже на маховике. Ну, когда уже Да. поедет она. Ну, вот это вот шестерня егошняя. Ну. Бык, она вот сюда. Она, она получается, вот сюда втыкается. место свое меняет. Да. И все. И встает именно ровно по пазам. Карабас. Вот и все. Вот шестерня же есть большая. Но с она большой? должна Она попасть. вот здесь вот должна быть. Да. Вот она должна. Вот это туда. самое сложное, наверное, Да. скорее всего. Это самое сложное. Проблема. Мгм. Это не проблема. Сейчас мы аккуратно коробочку выставим. Также на домкратике. Бам-бам-бам. И все. Поставим. Закатили мы уже карабас.
Поставили мы его так на домкрат. Досточку подложили. Чё, будем пробовать? Да. Держи потихо. Ты сильно ее не ворочай. Поехала вверх. Лифтуем. Еще надо ко мне. Первого раза. Просто вот так домкратом. Вот так вот. Никаких подъемников не надо. Вот это круто, блядь. Так это еще удобнее даже, я тебе говорю. Как мы сделали, это очень Надо, удобно. блядь, это делать. Да, ну и все, вот она у нас захлопнулась уже, все, коробка. Сейчас мы болты все наживляем, сейчас Макс ее собирать будет. И все, в принципе, в обратном порядке собираем все. Фишки подключаем. Ну, короче, все, подушку ставим, балку собираем и все. Красавчик, Макс, ё-моё. Ну, пока еще не. Красавчик. Соберем. Скоро буду вообще. Да. У нас еще на подходе, вот он, мы купили, короче, за 10 тысяч рублей убитую коробку. С Нижнего Бестяха нам привезли. Купили мы дешево ее. Ну как, мы купили ее для того, чтобы нам научиться собирать ее, разбирать. Мы хотим попробовать отсюда взять подшипник. Попробовать его посмотреть, разобрать, как он разбирается. Нельзя же делать, по идее, это на новом диске, так сказать. Ну, как я бы мог? У меня совесть не позволит разобрать новый абсолютно за 210 тысяч рублей. А тут 1010 отдали, мы будем на нем разбираться, учиться, так сказать. Научимся и будем обслуживать эти подшипники. Вот такие вот дела. В общем, ребята, смотрите наш контент. Я думаю, такое вам никто нигде не расскажет и не покажет. В принципе, вот такая работа. Все, ребята. Вот у нас заключительный этап уже. Максим собрал почти все. Установил балку. Поставили коробку. Сейчас ставим колеса. И машину будем потихонечку спускать. Дособирать ее. Вот это вот все. Подключение делать, короче. Все косы. Ну, в принципе, все на этом. Дальше идет у нас заливка масла, заливка жидкостей, калибровка робота. Ну и будем пробовать, что. Посмотрим, как поведет себя это сцепление. Ну, я думаю, все должно нормально быть. Вроде сделали как надо. Идет машина на колесах. Все собрали. Все косы подключили, да? Да. Все чики-пики у У нас нас. все установлено. Сейчас Как положено. ставим аккумулятор. А. Подключаем патрубки. Какой аккумулятор, блядь? Сейчас будем заливать жидкости. Стал час. Сейчас мы будем заливать все жидкостя. Те же самые все доты. Сейчас будем в эту емкость заливать. Заливаем жидкостя. В актуаторы уже жидкость залил. На, снимаешь. Так вот. Сейчас вбиваешь, залил. Болтик где, братан? На Фоксе он должен? Да, болтик там. Просто один раз крутани, и все. Его не будет. Его снять же надо, да? О, Он болтик, я его открутил, но его не нет? до конца. надо его снять. Просто убрать его. Да, снять надо. Как только побежит, так сразу закрываем. Ага. Заливаем ДВ1. Коробка такого масла давно не видел. Черная была. Не побежала еще. Еще надо, походу, чуть-чуть. Будем доливать сейчас.
Сколько влилось? Ну, буквально полторашка, где-то даже больше чуть-чуть. Там где-то литр 800 заливает. Литр 800 туда заходит спокойно. У меня тогда литр 600 залез. По-разному. Ну. Сюда. О, пошла. Он Жека закручивает. Ну. Потянем. Мне не дает. А пока не сделаешь. Так, все. Вот чуть-чуть осталось. Сколько тут получается? Немножко 50 грамм. Еще пробуем, заводим машину. Сейчас сразу сканер подключу, да, сначала. Да? Смотрим, нет ли никаких ошибок. Заодно испытаю программу, я же переустановил опять. Другую версию поставил уже. Слышишь, что-то робот? Тык-тык-тык-тык-тык. Зайдем, посмотрим, что снимается. Или подожди. Или она не снимает? Снимает? Ну. Нормально. Шаттл сразу определен. Какой год у нас? 17 ты говорил? Ох, пусть будет 17. Ну, значит, он ее не увидит. Видите? Датчики егошние. А. Слышь, что-то? Ты-ты-ты-ты. Угу. Что это интересно? Так. Роботизированная, короче, что-то там шевелит. Скорее всего. А может дроссель что-нибудь. Он же тоже шестерня у него. Вон там что-то. Жужжит. Шоркает что-то там. Так, что, сбрасываем этот, регулировку дросселя делаем? Да? Короче, проверку сначала его делаем, работающий он, не рабочий, потом сброс делаем. Все, пошло РЗ проверяться. На, снимай, снимай. Все же видно. Так, теперь проверим угол. Сейчас мы заведем, и она должна встать пластина. Да? Сбрасываем положение дросселя. Стерто. Все, теперь выходим сюда. Делаем сброс. Обнуляем. Все, заходим в параметры. Смотрим, что у нас получилось по дроссельке.
0. Не обучено. Заводим. Вводим. День второй завели машину просто тупо на массу. Провод подал на кузов. Если делаешь через клемму, нифига не работает, короче, компьютер не запускается, ничего не запускается. Просто сейчас тупо аккумулятор подал на массу и на плюсовую клемму. И все, вроде бы вот запустил компьютер. Что делаю дальше? Захожу, смотрю, что у меня здесь вообще по напряжениям. Диагностика, датчик и неавторизованная временная справка по диагностическим кодам неисправности. Высокое напряжение в цепи пишет. ДКС, соответствие, код отказа. Такая вот ошибка. Датчик МАФ низкое напряжение. Ну это понятно. Мы МАФ отключили. Датчик ИАД какой-то. ПГМ, ФИИ. Нерешенные ДКС коды временные. Тоже есть какие-то проблемы. Неисправность ПКМ. Honda ABS. Подтвержденные ДКС коды. Неисправность системы ВСА. Нерешенный ИМА подтверждение. Ну по ИМА у меня вроде бы нету ничего проблем. Все хорошо. По роботу тоже проблем нету, слушай. Ничего не пишет. Низкое напряжение МАФ. Ну это понятно. Слушай, а как я ее сейчас откалибрую, если она у меня не заведется? Ну попробовать надо. Хотя бы 2 этапа пройти. Калибровки. А ты, ну что, смысл какой? Че? Ты же потом, если отключаться тебе придется. Хуйня все это. Нет, я сейчас сделаю. Так. Тест интерфейс. Что такое? Здоровье. Хонды. Такие вот ошибки есть. 6111 источник питания модулятора. 8311 неисправность ПКМ, ПГМ. У0 41668 ВСА. Ну и в принципе все вроде бы. Других ошибок у нас нет. Вроде все. Вот эти ошибки мы сейчас попробуем сбросить. Тест интерфейса. Шла жара, обучаю. 37 минут начну обучение последнего этапа. И все у меня вроде работает. Автомобиль завелся. Косяк был, короче, в чем? Оказывается, эту машину ремонтировали. Красили морду. По бамперу даже видно, что бампер был красного цвета. Ну и раньше, видать, ее делали. Здесь есть шпаклевка. Вот этот провод просто тупо, оказывается, был на шпаклевке, сидел. И тачка просто перестала запускаться из-за того, что, в общем-то, питание не шло. То есть всего 3 вольта проходило у нас на двигатель, не было массы коробки с двигателем. Вот так вот. Нервы потрепала она 2 дня нам, короче. Я все предохранители перевернул в этой машине, в принципе. Я все здесь перепробовал. Вот. Ну и в принципе как бы вот так вот. Сейчас останется натянуть его и все. Ну вроде бы все хорошо проходит. Дай бог. В общем, вот такой контент, ребята. Не все так просто оказывается. То есть сами будете делать, запаритесь. И обязательно во что-нибудь встраните. Если уже как бы я более-менее в чем-то понимаю, и то нарвался на вот эту всю проблему. Ну спасибо всем пацанам, кто помог. Все ребята с группы Автоэлектрики город Якутск. Респект вам, пацаны. Спасибо. Где-то что-то я у вас подслушал, где-то что-то у Ефрата, канал Ефрат Авто, это Красноярц, звонил тоже. Максимка, привет, спасибо тебе большое за советы. Ну и всем ребятам с Неолаба Владивосток тоже, в принципе, поддержали. Все, спасибо всем, как бы. Ну, в чем-то, как бы, вот этот косяк нашел, в принципе, как бы
помощью группы автоэлектрики город Якутск ребята подсказали, нету массы. Начал искать массу, и все, оказывается, все просто. Сейчас откалибрую последний этап, и в принципе все, будем пробовать ехать. Прошло у нас обучение. Вот, сделал последний этап калибровки. Вот, все завершено. Все завершено абсолютно. И последнее тоже вот это вот завершено. Так что все хорошо. Он будет засрать. Да? Да. Ты шаришь как? Да. Ну все. Короче, сейчас будем что делать? Вот человек шаттла купил фильтрик. Сейчас будем масло менять. Сейчас достану Ультра Лео, хондовское масло. Такое оригинальное. Где оно у меня тут? Арик. Тут немножко осталось. Вон Ультра Лео. Ультра Лео сейчас будем заливать в движочек масло. Масло очень черное. В роботе мы уже все поставили, поменяли, все нормально, жидкости залили, все. А вот здесь уже как бы это надо будет поменять. Слушай, а бачки актуатора не могла жидкость немножко провалиться? Или хватит там, по идее? Может посмотреть стоит? Подлить надо, наверное. Я думаю, тоже да. Давай снимем тогда опять, блин. Этот фильтр, он меня бесит уже. Снимать его. 30 раз уже снимал. Свеженький фильтр. Вот старый фильтр. Так, ух ты, клепочка еще. Это от Приуса. Пусть тут лежит. Так, такой фильтр будем втыкать в нашу хондочку. Свеженький. Ну, что, человек обслуживает машину, правильно делает. Так. Все, в принципе. Ну, это фильтр масляный. Будем ставить с нашим маслом. Сейчас будем сливать. Ну, в принципе, все. Прогреваем прогреваем двигатель. Сейчас масло прогреем. Сольем. Свеженькое будем заливать. Да нормально работает он вообще. Четенько. Четенько, но. А робот вообще сейчас я вот прокатился на нем. Мы потом прокатимся с хозяином, посмотрим, как едет он. Ну, как бы, вообще переключает хорошо. И она резвее, чем я вот ездил на тех, калибровал-то другие. Она лучше на новом цеплении, оказывается. Она вообще четко переключает. Не слышно? Не слышно, он не шумит, не едет, ничего, вообще классно едет. Ну ты переключение не слышно. Не слышно, да. Вот на тех щелкает, вот которые уже подержанные, сцепления уже бегают, видать. Их не подкалиброванные, ничего, как бы подщелкивает. А с Евы на двигатель бензинового переключения нет ни заметно? Ну нормально. Слушай, а зарядка у нас что, все нормально? Как он показывает зарядку? Вот здесь показывать должен. Вот здесь. Ну-ка покажи-ка. Да, идет зарядка, все хорошо, да? Да, зарядка идет. Все нормально, по Он факту. сейчас нагреется, переключится. А ты ее на спорт режиме у него Не, всегда на горит? спорте он будет работать. Я же специально прогреваю двигатель. Не, он на ЕВшке идет, я выезжал на ЕВшке прям, все на электродвигателе. Так что нормально все сделали. Вот так вот, ребята, вот такие бывают нюансы. Радар. Оказалось, просто дело-то в каком-то вонючем проводке, который на массу идет, я зашпаклевали его эти ремонтники, блин, хреновы. Из-за этого ли, короче, и все. Фарш нам сделали какой-то головы. А мы попали. Ну, блин. Да. Пюре какое-то у нас вчера было. Да. Жесткое Нет, так-то вот, конечно, сидишь в ней, ну, прикольная тачка вообще. Смотришь, все красиво. Блин, ну вот эти роботы, А конечно. этот руль не тянет? Не, Лево, не, право. вообще четко. Развал Как в коп- схождения нормальный. Как копанный. Ну мы что, мы же не меняли ничего, мы клейку даже не снимали. Ну, балка. Короче, всё мы равно. когда откручивали, что мы откручивали? Балку Подрамка. под рамку. Подрама, Да. называется. Рейку оставили, все получается. Открутили все навесное, все фишки отсоединили. И все, в принципе, мы чпоньк с помощью... Но все равно у него как бы на подрамке чуть-чуть уходит там. Ну,
Вот это вот мы приобрели коробку для обучения своего. То есть мы сейчас снимем с нее сцепление. Попробуем подшипник на ней поменять. В принципе, как бы так. На китайца поставим, посмотрим, да? Обслужим его. Вот тебе, в принципе, как бы можно попробовать что-то сделать. Так, на запчасти пойдет она, конечно. Китайский смажен хорошенько. Высокотемпературный. Гибрид Technology. Так вот. Тиски матерые замутили. Верстаки есть у нас сейчас новые, уже скоро будем делать. Но так что нормально работаем. Ну все, наверное, да, греть хватит ее. Все, давай домкратим потихо, да. Ну, как бы заводишь, она как бы работает на бензиновом двигателе, потом на ЕВ переключается, значит нагрелась. Ну да. Короче, GTC-шные вот такие штучки. Вот всякие подковырки сегодня взял. Потому что Макс там мучился, да? Отверткой скидывал коробку. А сейчас я вот такой вот взял. Чпоньк, и все, и она отошла. Раз уж будем такими вещами заниматься, ну как бы инструмент должен быть хороший, качественный. Так вот. Масло черное, да? А вот тут в жизни никто не менял, походу. Она, походу, с Владика приехала 2 раза. А потом еще по Якутску погоняла. Заливаем. Ультралево. Свеженькая. Аккуратненько. Милей. О. Ну, в эту породку можно и больше заливать. Ага. Она такая. Не промажешь, не прольется. Ну, вообще ништяк. GTC воронки вообще молодцы. Крутые воронки. Да вообще GTC инструмент. Без Просто... нее я промазала. Просто офигенный инструмент. Ребята, вот покупайте. Магазин Равинол, там вот все продается на Хатынь-Уряхе. Все есть абсолютно. Вот GTC-шный сегодня вот купил тоже. Вот этот инструмент крутой. Потом что у нас там GTC-шного есть? Вот такой вот взяли мы. Откачку делать. Вообще много чего хорошего. Воронки есть как под Toyota, так под Honda. Ну все, он дохнет. Надо его на зарядку ставить. Че, почти уровень. Да, уровень? Мокрая уже. Сколько там? Да, уровень. Все. Ну, чуть подлей на запас, чтобы мало ли что. Чуть-чуть грамуль. Много переливать тоже нельзя. Тоже плохо. Сейчас тем более перед зимой давануть сальничек может, еще что-нибудь. Ну, Да, у него уровень. Уровень, да? Ну все тогда что? Оставляй. Ну все, ребята, починили мы эту Хонду Шаттл. 19 год, пробег 167 тысяч почти на нем. В общем, сейчас будем ее выгонять. И она будет ждать своего хозяина. Сейчас все проверили, заслонку откалибровали. Все. Тачка готовая к работе. Прокатимся, посмотрим, что с машиной, как себя ведет она. Жека вот ведет. Ну, проверяем, смотрим, как она себя ведет после замены сцепления. Вчера хозяин приехал вечером, говорит, назад плохо стало ехать что-то. Ну и вообще как бы изначально. Она тут отъехала, получается, 3 километра. Делали перекалибровку роботу. Заново перекалибровали. В этот раз уже 4 этапа калибровки делал. Ну как просто как подкалибровка. И все. Сейчас посмотрим, как она себя ведет. Как назад поедет. Ну нервов трепет машина, что-то последний. Заколебала уже маленько.
Ну и мой тоже будет сигналить. Сейчас мы попробуем остановиться задом, поехать, попробовать дать где-нибудь на парковке. Потому что конкретно вчера жалоба была на заднюю передачу. И ошибки были по задней передаче. То есть мы сейчас приедем, диагностику еще раз сделаем. Чтобы у нас не было никаких ошибок по роботу, по всей бойке. А, у них все-таки была ошибка, У них да? были была? 4 ошибки, там первая, вторая передача, четвертая и задняя. Что-то там какие-то ошибки там были. Б там что-то прям подкоп был. Ну, немного бывает. Может быть, я говорю, плохо Несколько. обучилась или что-то такое. Ну вот. Олени, блядь, полгорода олени нахуй ездит. Они- Хватает, такие додики, блядь. Нормально, нормально. Слушай, ну вообще набирает. Задом сможешь так соточку дать? Что, нихуя ты? Я так не смогу, но. Не, ну едет она нормально. Ну, Сейчас вот прям задняя. Ну, главное, чтобы задняя заработала, чтобы у нас с задом проблем не было. Сейчас вот здесь вот у магазинчика остановлюсь. как он попробую. называется? Муфта? Не муфта. Корзина. Корзина. Корзина была новая. Мгм. Немного, значит, ее надо 2 раза проходить. Да. Этапа. Мгм. Один прошел, потом второй по ходу проходить надо. Может быть. Да, потому что она не закачала, скорее всего. Смотри. У меня такое чувство. Сдаем задом. Да. Всё, отлично она едет. Как положено. Без всяких проблем. Все, без проблем, задом едем. Полицейский разворот сделать. Да. Жучка. Сейчас мы еще, короче, прокатимся вокруг этой. Жесткого жучка. Тест-драйв. Офигенный драйв, май. Покататься на такой машине. Ну, он Джека уже. Ну, 2017 года радостный. автомобиль. Ну, результат какой-то уже я вижу. Вроде. Офигенно, Ну, главное, ну. чтобы, сейчас проедем, не будем пугать, короче. Я не люблю вот это. Тормоза Что- очень офигенные, да, Только братан? да, тормозит хорошо. Потому что начинаешь только хвалить, что все получается, Да. и потом какая-то херомань вылезает уже. Ренч- Уже реально не хочется, уже машину хочется отдать. Раньше радоваться не надо. Не надо, да. Просто с гибридами как бы Да. только начали их делать, боюсь я еще маленько заниматься этой темой. Ну, я думаю, все будет нормально. Потому А. что опыта надо, чтобы было побольше. И Ты тогда что будет думаешь, дружище? Я думаешь, не боюсь, что ли? Конечно, Ну, боюсь. страшновато пока Но. такими тачками заниматься. Ну, когда научимся делать прошивки компьютеров, когда уже все научимся этим заниматься. Кстати, ему бы ПО обновить был. У него бы по-другому и коробка заработала, и все. Ну, слушай, ну вот ошибок сейчас я вообще никаких не вижу. Все хорошо. Да все, у него не будет Чик, ошибок. Чик, чик, все. Все нормально. Дай бог. Сейчас мы круг дадим почета до нашего Хатынюряха. С объездную проедем сейчас. Там немножко прожарим чуть-чуть. Если штраф прилетит, не обижайтесь. Мы проверяем машину, испытаем. Надо ее испытать, прогнать на всех режимах. Да. А камеры, Спорт режим. камеры их никуда не денешь. Ну, кстати, на спорте можно попробовать, да. Да тоже. просто включил и все. И сразу заглохла машина. Да шучу я. Не, нормально все. Шутки это у нас есть такие. Все вроде. После замены. Ну, правда, может быть, муфта была то, что новая. И первый раз мы ее просто не прокачали. Ну, то есть не прокачалась с первой калибровкой. Муфта нормально сцепление. Еще это сцепление притрется чуть-чуть. Оно абсолютно новое, диск новый. Считай, оно будет притираться. Я думаю, что вообще через 5 пробега я бы ее подкалибровал бы. Чуть-чуть. 5-10. 5-10 тысяч. Да. Ну 10 положенный. Ну новую я бы сделал, наверное, на 5000 уже под калибровочку. Запросто. Потому что диск сейчас сядет, притрется, и он совсем по-другому себя начнет вести. Со старта смотри. Никаких пинков. Все плавненько поехало. Я не чувствую никаких этих дерганий. Ну все плавно. Да, да. Так она и должна делать.
молодцы, как она сейчас едет. Машина приятная. Между прочим, Honda приятно и рулится. Я как бы на Honda не ездил никогда. Устойчивый автомобиль. Чисто калибровки поделать это одно, а сейчас конкретно у нас тест-драйв, мы делаем испытания. Чуть-чуть хотя бы по городу, ну, прокатиться. Потому что мне уже совесть не позволяет человека тянуть. А что-то не так, косяк какой-то. Лучше сейчас мы сами все проверим четко, чтобы уже уверенно человек уже без всяких косяков ездил, ничего его не напрягало. Все. Будет нормально. Так. Ну давай, вот динамика, смотри. Оп. Оп, пошла, пошла, пошла. В шашки можно поиграть чуть-чуть. Ты четко водишь, да, машину? Красавчик. Стараюсь четко водить. Опыта у меня много уже. Права уже с 18 лет. И на Жигулях ездил, и на чем только я не ездил. Сколько это лет? Стаж твой. Нет, соточку. Стаж, братан, какой? Да. Мне сейчас 38, с 18 лет, 20 лет стажа. 20. А, ну, Что это такое? у меня 15. Слышь? Что ты как? Слышишь? А, знаешь, вот это? Биение. Это, по-моему, пластмаска да? там. Пластмаска. Да, там пластмаски-то болтаются там, кстати. А клепок потому что нету. Да, да. Это клепки. Ну, тормозит вообще она, слушай, четко. Колом встает. Конечно. Если бы еще колом бы не вставало, это вообще было. Ну, сразу прям тормоз нажимаешь, на чик, сразу, без проблем. Не, машина интересная. Динамика у них четкая. Причем я на больших оборотах стараюсь ей так чик, ну, просраться дать, да? Угу. Все нормально, не буксует, ничего сцепления. Ну, конечно. Не, вообще вроде конечно, нормально. Все нормально. Корзина новая, должна нормально себя вести. Вроде как хозяин сказал, она японская. Ну, столько денег стоит она. Но. Я думаю, что не должен быть подъебон там, так сказать. Ну, четные и нечетные переключения. Выжимной подшипник очень хорошо переключает. Без всякого. Все работает, никаких ошибок, все хорошо. Ну, на педаль сразу реагирует, никаких буксов, ничего. Потом сейчас задом еще поездим. То, что у него какие-то переключения есть, это вы начинаете слышать. Это механика. Она всегда так переключается. Да, практически, да, это механика, Да. только роботизирована. Да. Так что и за этим нельзя бояться. Это все нормально. Конечно. Это так и должно работать. Так. Ну, слава богу. Я так и думал, что ну, надо подкалибровать ее. С первого раза не бывает, не получается. Так что, ребята, имейте в виду, кто ставит сцепление. То, что там что-то там получилось с первого раза не так, пинается или не едет, еще что-то. Ну, калибруйте еще раз. Делайте калибровку, и все будет нормально. Ну и также у нас будет с выжимными подшипниками. И Вполне. ошибка одна получается. Нельзя допускать ошибку. Да. То есть после смены сцепления на холодную прям сразу надо делать калибровку. Все 5 этапов пройти.
То есть сначала изначально делается калибровка, только потом заводите двигатель. Нельзя двигатель запускать сразу после смены сцепления. Коробку соединили, все, собрали, все. Подключаете ноутбук, проверяете все на ошибки, удаляете все ошибки. Только после этого можно делать калибровку. Откалибровали машину, на 4-м этапе она все равно скажет завести двигатель. И двигатель нормально все заведется. Не будет такого, как у нас получилось, что мы сразу начали запускать движок, она у нас в стопоре, не дает просто это сделать. Вот. И мы сразу подумали, что мы что-то не так сделали. Да. Фишки подключили неправильно, еще что-то. Хотя мы все собрали, Максимка собрал все вообще четко. Четко. Ну, вместе Да. совместим. Совместно сделать. Да, совместно мы сделали. Ну, мне Женька, короче, тоже помогает обязательно. Я без него тоже не смогу, нахуй. Ну, да. Как это так? Я подсказываю, Но. что надо правильно делать. Я Конечно. читаю информацию про это. Это мои руки Максима, я голова, так сказать. Да, это все правильно. Так что все будет хорошо. Подписывайтесь на канал, если видео будет интересно, по Хонде, по ремонту. Как бы, кому надо, ну кто звонит с других городов, ребята, ну, чем могу, бывает, помогаю. То есть, потому что времени, сами поймите, очень много машин приезжает. Не всегда есть время чем-то кем-то заняться, что-то кому-то ответить. Пишите там в личку, если что, в WhatsApp, где-то время появилось, я отвечу. Ну а так, в принципе, все нормально. Машина вот уже едет, уже радуюсь. Четко идет. Да. Сейчас еще задиком попробуем, притормозим, переключим. Думаю, все четко. Смотри, сразу чик, вторая. Сразу чик. Вот. Плавно набирает, плавно останавливается. А Всё у него пошло. на втором этапе первая скорость пройденная, да, получается? Да. Это очень хорошо. Это значит, у него программа немного новейшая. Программа еще пока не постарела. Это пластмасска, а колесо трет, полюбас. Не, это не об колесо. Пластмасска об колесо трет. Она когда загибается, ну, ветром к колесу прислоняется, видать, и он начинает шоркать. На большой скорости именно это происходит. Надо, короче, делать броню, крепить там все снизу, потому что ни клипс нету, ничего. Мы бы сделали, но клипс нету. Ну, скорее всего. Все, тачка испытания вроде бы прошла. Низенькая она, конечно, жестко низкая. Клиренс маленький. Смотрите. Ну и что-то там. Одна более-менее шаровая там была. Вторая такая. Ну вот смотри, без базара задом едет, что. Давай, давай, давай. Еще. До третьего линии даешь. Все нормально.